На наших смарт годинниках вже п'ятнадцятого година 30 хвилин, як і завжди, лавікаві у нас тут множество інтересного. Но прежде вспомним, давайте ми будемо говорити про безпілотний автомобіль і зачем зараз йому вообще руль. Вау! До цього будемо досліджувати біографію такої красуні, якою звати Блейк Лавлі, і вона стала знаменитою знаменитою через брюки, через джинси. И также еще мы будем сейчас говорить с вами о том, где припарковать машину, как это сделать правильно и здорово. И прямо тут у нас здесь есть гость, который будет отвечать на все вопросы и все секреты, которые мы будем ему задавать. Егор Шапатаев, SEO стартапу Tab for Parking. Это интерактивная карта парковок Киева и других мест Украины. Сервис начал свою работу в серпні 2014 года. Скажи сразу, почему именно тему о парковке ты выбрал для своего стартапа? Получилось все абсолютно случайно и спонтанно. Я ехал в Кокотон э, в город Одессу. Мы ехали с одним проектом потом, по, по экологической тематике. Приехали, за 20 э, минут я понял, что у нас реально еще время какое-то есть, и мы справимся, и у нас будет свободное время. Я предложил проект по парковкам. А вылез откуда? Я предыдущим вечером домой ехал, не мог припарковаться. Я очень громко ругался, матюкался. Объездил три парковки, не мог припарковаться и и что-то дождь полил, я домой шлепал 15 минут под дождем, ну, с ноутбуком ну, такой грустный-грустный. это грустный. твоя да. идея? Да, да. Идея... А можно сказать, что все равно ты запозишь из Европы, потому что богато уже додатков, которые позволяют, например, у Париже это сделать. Друзья, смотрите, все идеи, они не новые. Да? Если там какая-то витает в облаках, где-то слышали вопрос целесообразности в нужный момент, в конкретном месте, да? ну и актуальности проблемы. То есть я почувствовал актуальность на себе. Как само приложение работает? Есть каталог парковок, который есть по Украине. У нас, по-моему, сейчас 1200 парковок, которые мы нашли в свободном доступе. Мы их нанесли на карту. Взяли карту от Яндекса, взяли карту Гугла. Мы две варианта взяли. Нанесли на карту и добавляем информацию о парковках. Это количество мест, это стоимость за парковку. Ну и сейчас будем рисовать вот эти полигончики, там размеры и форму парковки. И человек, банально тыцая пальцем, куда он хочет ехать, он может увидеть парковки, доступные в этом районе, и получить от них информацию. С помощью еще одной кнопочки оплатить свою парковку, не выходя из машины. То есть за как в ресторане, место для да, того, чтобы... Да, забронировать, к... конечно, были... еще вопрос так, так, а как, каким образом а, все же вы определяете эти свободные места? А, вот, тут есть минимум три способа определить свободное место. У нас есть два варианта датчиков. Это камеры. Uh -huh. Это вот камеры можно поставить, они показывают тебе на машина машины, въезжает, выезжает. Зная количество мест, можно почитать, да. Второй вариант, это датчиков, более дорогое решение. Это на каждое парка место. Если это подземный паркинг, это сверху ставится, надземный паркинг, точнее, на открытый воздух, это под землю копается, такой датчик, он определяет на машины. И третий вариант. Наши чудесные парковщики могут в режиме real time нажимать кнопочку «Занятое место», «Свободное место». Да, Я даю возможность людям найти место быстро и комфортно, припарковаться и прозрачно, и удобно, и ну вообще классно. Тут у нас также есть очень много вопросов, но не до тебя сейчас, да. а, а до наших глядачей. Отже, на Киеве, у Киеве вы сейчас побачите лайк до мистера Саня, которые будут запитывать, где можно припарковаться у Киеве, и вообще это реально. Это телеканал Амадинский, пожалуйста, мы сейчас решим про Проблеми з парковками Якби у тебе була автівка, де б паркував машину взагалі в Києві? Не знаю. Не на парк зоні. Так я попало? Залишав би біля метро. Тут десь воднополя до паркува. Чув про такий додаток, який має назву Tap for паркінг. А що це такое? Ну хіба що Google Maps. як Яндекс.Пробки щось такого? Я думаю, половина людей не поймуть просто этого. у смартфоні. Тобто він якось знаходить або аналізує інформацію. А як вирішити проблему парковок у Києві? А я її не вирішую. Кошти на, необхідно виділяти Побольше таких от приложень, які можна записати на телефон і шукати міста. Величезна проблема з парковками саме у Києві, в величезних містах нашої України. І тому треба якось це вирішувати. Звертаємося до гості такими питаннями. Ну, дивись, ми казали про те, що якщо зайняли твоє місце, там блиме червона лампочка. Боже, Ось як боже, боже. Цю, цю автівку прибрати і поставити. свое В самом простом случае, да, это найти э, альтернативное место, где парковаться. больше да, баллов, так? Да, но человеку показать, что так парковаться не нужно, на выходе, как минимум, сказать, замечание. Доброе а если на мое место. А, если вообще место, но ну, как человек попал на эту парковку? То есть, смотрите, у нас парковки в основном они э, закрытого типа. Если есть парковки вдоль дороги, не открытого типа, там, скорее всего, не получится приделать пред. Ну, пред. пред, пред бронировать, да, там предзаказ, то закрытого его проще, то есть не, не могут ехать машин больше, чем там должно быть. Плюс э, много парковок сейчас планируется все-таки сделать полностью в автоматическом режиме, без человеческого фактора. Вы приезжаете, у вас на телефоне QR-код, вы показываете его к сенсору, он его и вас автоматически пропускает. Либо какими-то СКД-карточками те же самые. Игорь, смотри, вот ты предлагаешь также еще все же находить места, искать в близости возле супермаркетов, возле ресторанов каких-то, да, вот таких более известных. А вот что Касательно дворовых стоянок. А, с дворами, конечно же, тяжело. Конечно же, не, не все можно реализовать. Но если люди в принципе будут вести себя хорошо, в плане того, парковаться красиво, да, не газовать там во дворе. Это долгосрочный проект. А, людей нужно воспитывать, учить. Сами мы учимся и воспитываем. У меня вот во дворе, у меня маленький дворик, на бороне живу, и машинки то проезжают, да, у меня маленький ребенок бегает. Я людям говорю: не газуйте здесь, ребенок yeah. бегает. Либо ребенок, не выбегай на дорогу, либо еще чего-то. А вот э, у нас, кстати, во дворе лучший способ, э, как людей отучают отпарковаться на бордюрах. О, нас... цикаво. Да, у нас стадион, по воскресеньям играют в футбол, двором играем в футбол, и мяч вылетает и периодически попадает на машину на вопрос, почему вы играете мячом, а почему вы здесь паркуетесь. Ну, нас тут нас 20 человек, а он тут один, да. И люди перестают парковаться вдоль забора. Игорь, спасибо тебе большое. Мы действительно стремимся все же для того, чтобы об этом поговорить через час. И газуем, действительно, газуем дальше. Yeah, yeah, yeah. Для того, чтобы говорить о том, зачем беспилотнику автомобилю нужен руль. Black Lively. у джинсах, то без джинсов. Изи статуэтку и Оскара таиншим. И все это за 65, так? И будьте с нами ровно через час, пока наслаждайтесь хорошей музыкой.